Кто там? Это я, почтальон Печки, принес заметку про вашего мальчика. Кто там? Это я, почтальон Печки, принес заметку про вашего мальчика. Кто там? Да никто! Это я, почтальон Печки, принес заметку про вашего мальчика. Ну что, вот и посылка для нашего мальчика. Сейчас мы ее вскроем. Посмотрим, что там внутри. Но по весу что-то она какая-то очень легкая. Я не понимаю, что там может быть. Ну, вот это что-то такое пришло. Не знаю, будем разбираться. Что, для чего, куда вставлять, кому вставлять. Вот вам и кто тама.